Отже, триває програма підсумки, подивилися рекламу. Тепер у нас аж 22 хвилини. Ми будемо говорити про знецінення гривні. Наш гість Олександр Кірш народний депутат України, доктор економічних наук, що важливо. Але для початку, я думаю, ми десь на три хвилинки подивимося сюжет, що відбувалося минулого тижня з українською гривнею. Стрімке падіння гривні це те, що найбільше хвилювало українців минулого тижня. Якщо ще на початку лютого за долар просили 23 гривні, то в кінці місяця українська валюта знецінилася майже на 10 пунктів. Пік паніки припав на середу. На чорному ринку долар протягом дня продавали по 45 гривень. При офіційному курсі трохи більше 28 гривень. Голова НБУ та міністр фінансів на спільній прес-конференції заявили, що різке падіння гривні зумовлене панічними та спекулятивними ми настроями на ринку, а не фундаментальними чинниками. Фундаментальних причин для такого стремительного падіння курсу немає ніяких. Національний банк їх не бачать, наскільки я розумію, ні правительство їх не видять, ні Міжнародний валютний фонд їх не видять. З такою оцінкою погодилася і міністрів фінансів Наталія Яресько. За її словами, аби допомогти Нацбанку стабілізувати ситуацію. Уряд ухвалив рішення про додаткові мита, проте вони не стосуватимуться енергоносіїв та. З боку уряду запровадили, запровадили тимчасові заходи, які мають на меті стабілізацію платіжного балансу. Мова йде перш за все про запровадження спеціального імпортного збору у розмірі 10 та 5%. Для імпорту, крім критичних імпортів, заспокоєння від НБУ не подіяли на населення. Продуктовий ажіотаж спостерігався у всіх регіонах України. Борошно, цукор, крупи, і олія скуповувалися миттєво. При цьому, на думку експертів, адекватного розуміння споживчого ажіотажу немає. Стрімкий ріст у торговельних мережах, свідчення бездіяльності антимонопольного комітету. В кінці тижня ситуацію підігрів так званий фінансовий майдан біля будівлі Національного банку в центрі Києва. Протестувальники, вимагаючи відставки Валерії Гонтарєвої, побилися силовиками, які намагалися розігнати активістів. Між тим реакція НБУ та голови СБУ Валентина Наливайченка була однакова. Протести носять провокаційний характер, а замовників подібних акцій слід шукати в Кремлі. В уряді запевняють, що як ніхто зацікавлений у стабільному і спокійному валютному ринку, та закликали зібратись на позачергове засідання парламенту для розгляду пакету дій, які потрібні для співпраці з МВФ. Між тим прем'єр-міністр не приховує, що гроші від кредиторів не підуть на пенсії чи зарплати, а потрібні для погашення зовнішніх кредитів, що залишились у спадок від минулої влади. Гроші видаються міжнародним валютним фондом і кредиторами виключно на те, щоб Україна не попала в дефолт. І щоб Україна виконувала свої зовнішні зобов'язання. Здоров'я ще раз. Олександр Кірш, народний народуват України, доктор академічних наук. У мене є до вас питання таке, я себе перевіряю. Я помітив, що чи це в Аргентині, чи це в колишньому радянському союзі, коли голова національного банку каже, що це ажіотажний спрос, то мій досвід показує, що їм треба негайно звільняти. Просто навіть. Не дочекайтеся літери С в кінці слова спрос. Чи я правильно думаю? Ну тому що так завжди говорять, коли є безпорадність. От не було винятку, щоб не вживали саме такий варіант, що це ви нічого не розумієте, панове громадяни України. Ми все розуміємо, у нас все під контролем, ну тільки єдине, що гривня падає. Буду говорити чесно, і да, і ні. Да, тому що глава Національного банку. слишком много говорит вообще для главы национального банка. Деньги любят тишину и когда анонсировались некоторые э, меры, которые впоследствии действительно осуществлялись, этого нельзя было делать, как и нельзя было допускать определенных заявлений, на которых я сейчас не хочу акцентировать. Просто деньги любят тишину и главе национального банка тихонечко себя вести нужно, там пусть дерется Ляшко, пусть будет вот этот вот э, как бы э, бессловесный поединок, но говорить не нужно. Теперь в отношении ажиотажа. А ведь ажиотаж в самом деле таки есть. Паника действительно есть. Истерика таки есть, и от этого никуда не деться. Это можно легко доказать цифрами. Впервые темпы падения курса гривни значительно выше, чем темпы роста цен. То есть цены, конечно, растут, но пропорционально растут только на импорт, то есть на бензин в первую очередь. На все остальное рост цен значительно отстает от падения курса гривни. Условно говоря, да, жить стало хуже за то время, когда курс изменился в 4 раза. Но жить стало хуже не в 4 раза, а в среднем где-то раза в 2. И реальный курс, с моей точки зрения, без паники и без ажиотажа, тот курс, который действительно заслуживает наша экономика, это в районе 18. Оно всегда, когда курс долго держит зубами, потом, когда зубы а не выдерживают, он в да. полтора раза. 5,5-8 было полтора, 8-12 опять полтора, 12-18. В данном случае занесло на повороте. И я здесь вижу в том числе и руку России, которая объективно к дефолту гораздо ближе, чем Украина, потому что Россия гораздо больше зависит от на нефть и на все Украину остальное. Да? И они просто сваливают с больной, с больной головы на относительно здоровую. А, а можно, а можно э, пеймать за руку просто какая-то финансовая полиция или какой-то финансовый может найти, где говорили, Они же это делают через наши собственные СМИ, которые либо там получают зарплату, либо, может быть, просто с дуру. Вы понимаете? Вот невозможно в Америке купить на 100 долларов столько, сколько в Украине можно купить на 3200. Но, но, но другие зарплаты в, в Украине. Поэтому... А да, не о том. По... Нет, не про... о зарплатах, а о реальном соотношении. Но с другой стороны, люди, которые продают товары, должны ориентироваться на покупательную способность населения. Должны ну, на это, ну, ориентироваться. Это, это тоже является частью да, ценового да, роста. Да. И когда мы говорим о покупательной способности населения, здесь еще один парадокс. В стране нет или почти нет Лишних денег. Я бы даже сказал совсем нет. Если бы в стране была лишняя наличность или просто лишние деньги, не было бы такого сверхвысокого процента за депозиты и за кредиты в банках. Просто угу. рынок бы этого банковски не допустил. Высокий процент говорит о том, что в стране нет лишних денег. И люди несут в обменке не лишние деньги, а поддаваясь панике из необходимого продукта. Вот если бы это действительно были лишние деньги, сами все купили, живут не от зарплаты до зарплаты, образовались излишки, старики накормлены, нужно сохранить излишки, их понесли в обменный пункт. Это было бы другое дело. Этого нет из-за паники несут необходимую часть. В результате вместо 18 имеем 32. А вот хорошо, тогда скажите, согласны ли вы с мыслью президента, который говорит, что курс упадет вот до там сколько? До 22 20, да, до, да, 20, 20, 20. 20, да. да, возможно ли это вообще экономически сделать? Или это политическое заявление? Все-таки. Ну, во-первых, президент обязан был бы делать бы такие заявления, даже бы, если бы это было бы и не так. Во-вторых, я все-таки с учетом того, что реальный курс на сегодня 18 от силы 20, считаю, что это неизбежно. Паника не неизбежно быть будет 22, неизбежно будет падение курса до 22 и даже еще ниже. Больше того, если говорить утрированно. Будут и такие, кто купил доллары за 45, а потом будут продавать за гата. Да, вот это, это тоже будет. Это тоже будет. Не может нереальный курс держаться долго. Да, последние деньги вынесли на рынок. Все, их уже нет. Деньги закончились. Скупили товары из ажиотажа, слава богу, что товары, а не валюту. Купили всю валюту, все. У народа деньги закончились. Ну, по крайней мере, у паникующей а у части. А, у спекулянтов, спекулянтов соответственно, тоже, когда закончились у народа, то у спекулянтов тоже если это... А, я... если это не от Путина, печатать нужно не деньги. Печатать нужно социальные налоговые сертификаты, которые не вызывают инфляцию. Есть такой способ печатания, который э, дает возможность эмиссии без роста цен и без роста инфляции в нынешней ситуации, когда денег и так э, не хватает. То есть это в принципе можно было бы делать. Прямая эмиссия недопустима. Потому что еще больше курс скочит, но дело даже не в этом, а в том, что еще будет больше паника. Поэтому прямая эмиссия здесь недопустима, и поэтому, к сожалению, правительству придется делать то, чего делать нельзя. То, то есть пустить кредиты МВФ не только на обогащение старых кредитов, а еще и на золотовалютные запасы для успокоения народа, чтобы курс упал быстрее, чем он должен упасть а сам БФ собой. к этому готов? Видимо, готов. Видимо, ну, готов. Раздает, да, потому да. что, в общем-то, МВФ же знает, что сейчас будет любыми путями сбивать курс, хотя, с моей точки зрения, он должен упасть и сам, когда закончится ажиотаж. 32 – это бред. Это материализованный тяжелый бред с его тяжелой материализацией, не имеющей никакой экономической подоплеки. Не понимаю. Это почему не российский, почему это российский рубль мог быть 30, а украинская гривна не может? Что такое? Нет, не, не, ну не. так здрасте. Мы, во-первых, зачеркиваем разное количество нулей, когда э, было изменение масштаба цен и прочее, прочее. Украинская гривня и так по сравнению с рублем невероятно обесценилась, с учетом того, что мы за зачеркнули разное количество нулей. То есть здесь и спору нет. Но если мы говорим не про вообще, а про сейчас, то именно вот этот последний скачок до 32 не имеет экономического обоснования, а имеет только психиатрическое. Плюс информ война со стороны России. Я хочу ні, я хочу спитати, в мене дуже таке просте питання насправді. Якщо зібрати прем'єра, який щось розуміє, сам був головою Національного банку, там, міністра фінансів, Тобто зібрати 5-7 людей. Колись я говорив з головою Національного банку а, Польщі, така Грункевич Вальц, і вона казала, що ми реформи робили в п'ятьох, тобто дуже вузьким колом, та, але ми, ми один одного розуміли і робили якісь такі певні, дуже точні дії. Якщо тобто я веду до чого, Мо, чи в принципі цей ажіотаж, чи, чи ці рухи на ринку якось запобігти можна було, тобто це об'єктивне, чи це все ж таки є суб'єктивний вплив? Тобто, якщо би зібралися п'ять академіків, чи п'ять я не знаю колишніх голів Національного банку, чи я не знаю там, чи всі вони разом. И вы решили, и на телебачении выступив бы, кто-нибудь для заспокойил их, слова и так далее, и так далее. То есть для меня самое странное, почему совершенно нет экономической контрпропаганды? Неужели все настолько по уши продались России, что голосов трезвых люди с схамонеется, курс нереальный, это игра Путина практически не слышно? Хотя экономисты понимают, но они молчат. Ну, здесь есть и политическая составляющая. Понимаете, будет политическим трупом тот, кто скажет, во всем виновато население, это паника, это не Нацбанк, За это не правительство. Лондарева да, Лондарева. да, да, да. То есть так нельзя говорить. Гонтарь уже поэтому тоже политический труп. Я просто ничего не боюсь, мне все равно труп или не труп. Поэтому я говорю то, что считаю нужным. Это курс психиатрический. Это не к экономисту, это к психиатру. Думаю, что все станет, что все станет на свои места. Но. Если ажиотаж будет продолжаться и контр-игры, контр, -игры, контр по отношению к российской информ, так называемой политике, не будет, может быть все что угодно, поэтому я надеюсь, что все-таки какая-то Контрпропаганда будет и разъяснение все-таки будет. Мы же видим по ценам, но ну, не успевают цены за этим курсом, ну не в четыре а раза они вы, выросли. Вы видели выступление Юлии Тимошенко, которая объясняла причину обвала так, гривны? Э, давайте не про популизм, а про по делу. Вы Юлия видели, Тимошенко не говорит: нет, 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 я не видел, я слышал в пересказе, но пересказы здесь, может Минович быть не напел ему. Да, совершенно верно, как одинович напел. Поэтому я скажу другое. Странно. Когда при росте цен в два раза и росте курса в четыре раза первым делом покупают доллары, которые выросли в четыре раза. Mm -hmm. Причем из необходимого продукта, а не из излишков. Да, и это только странно. потом да. бросаются покупать товары. Согласитесь, это очень странно. Суда, а ты куповал а я, доллары? Я не куповал по перше по я, я тоже. клянусь. заклинулся. Я очень здивован был одним, что у меня на в три супермаркеты и никакой паники. Я, звичайно, туда хожу просто каждый день. Ну через. Пре прямо в три? Вот. И, вот лучше, бы она была в супермаркете, чем я в обменном пункте. я их там ажиотажа, я не. Вот бачу. лучше был ажиотаж в супермаркете на покупку товаров, а еще лучше именно украинских товаров, чем ажиотаж в обменном пункте. Это было бы гораздо лучше. Но ну есть есть товары, которые социально опасны с точки да, зрения. Это потому, другое дело. Цар... А, Лекарства. Катастрофа, да, да, катастрофа. Да. Катастрофа, да. Да. Особенно импортные. Никто не, ну они в основном Особенно у нас импортные. импортные. А это же люди, которые без них так, жить не могут. Плохое мы знаем сами. Давайте я вам скажу хорошее. Скажите. Есть хорошая сторона все-таки от того, что гривня обесценивается. Вот наконец-то вот стал невыгодным импорт. Жалко, что и лекарств тоже, но стал невыгоден тот избыточный импорт, когда лучше бы развивали свое. И самое главное, стал наконец-то выгодным и реальным экспорт. То есть это всегдашнее следствие э, девальвации. Улучшение кислотно-щелочного баланса, то есть улучшение экспортно-импортного баланса, и оно тоже на пользу экономики. Другое дело, что ради а этого делать 32 не стоит. Олигархический да. экспорт. И знов, и снова олигархи зароблят больше. <laughs> Они олигархи Они будут. От всего выигрывают олигархи, и от всего страдает народ. Они Поэтому будут. обидно, когда сам же народ это еще немножечко и провоцирует. Я бы обратился с таким призывом. Покупайте валюту только тогда, когда все, что надо, уже купили. Вот все очень просто. От что надо куплено і тоді валюту. Не стоит зараз відкладати на чорний день. Зараз і є той самий чорний день. Це видаючийся оптимізм. Щодо, щодо, щодо чорного да. дня. Ви задоволені взагалі тим, що багато людей чомусь називають українські економічні реформи. Якщо ще ширше подивитися на проблему. От Реформы еще не начались. Разговоры о реформах, да, реформы еще не начались. Было бы странно, если бы до получения транша МВФ и в разгар войны были действительно реформы. Есть определенные подвижки, есть определенные намерения, которые кое-где реализовали в законах, а где нет. Для начала реформ нужны инвестиции. Для того, чтобы пошли инвестиции, нужен другой механизм налогообложения. И самое главное, нужна реальная борьба с коррупцией. Вот двух-трех посадят, а это вроде бы уже началось. Будет видна инвесторам реальная борьба. Барьба з корупції, і тоді буде можливість реформи без інвестицій, не вийде. А ви переконані, що дійсно будуть започатковані якісь справи антикорупційні? Тому що люди це чекають а другого пути? вже. Чекаєте? І рік тому, в цій студії, в сусідній, кого б я не питав? Выходу нема, треба робити антикоррупционное законодательство, С моей точки зрения, вот за да. за небольшое время, что Шокин при власти уже сделано больше, чем за многие месяцы с СРМ. А У... кто мешал раньше? Кто мешал раньше, Понять, это вопрос к прошлому, друга, к прошлому да. прокурору, а не ко мне. Мне лично, новый прокурор на заседании фракции пообещал. Что дело по Керносу будет двигаться и будет передаваться. Это в суд. как карфаген должен быть разрушен. Ну, Керсон, Тут не один Кернес. Керсон, для Харькова это просто важно. Для Харькова а, это ну, важно. Может вот. быть. А кроме того, пошли с движкой по Ефремову. Чечитов тоже не так просто выбрался из окна. Все это как бы сигналы в отношении того, что борьба с коррупцией, борьба с противозаконностью таки пошла, что многие дела вытащены из-под сукна это в том числе Но и благоприятный знаете, вот сигнал мне бы, кстати, для делой. Совершенно места. не хотелось бы, чтобы коррупционеры выбрасывались из закона. То есть давайте их отправляем. Отправляют. Под да, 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 да. Люди, человек, который взял фонд государства и имущества, должен находиться до судебного процесса в тюремной камере под охраной, а не выпускаться с браслетом, чтобы его доводили до самоубийства. Это в нормальной стране, а не в стране с нашей судебной системой, которая выпускает с браслетом всех кого угодно, а те потом или а бросаются из окна, либо убегают. Судовые гилки влады. Все? Все сделали нет, украинские нет, депутаты нет, для того, чтобы нет, поменять Только-только-только а первые законы приняты, только-только появились шансы. Ну, есть идея вообще взорвать Печерский суд. Я против того, чтобы взрывать суды, но кадровая иллюстрация таких одиозных судов, как Печерский, безусловно, должна быть. Больше того, я уверен, что она произойдет уже в этом году. Если этого не произойдет, тогда не о чем говорить. Если Печерский суд в том же составе будет и дальше существовать. И Харьковские суды, которые не обращали внимания на то, что творит Кернесня и все остальное. Тобто я про що кажу? Я може швидкий, як мій один колега. Швидкий, швидкий. Не та один, а я це кажу, що він швидкий. Один такий мій колега каже да, постійно. Я що я швидкий. швидкий. А я загрой, не терплячий. Тут, тут немає вересня. Як народ. Тут немає вересня. тут немає вересня. Тут є така людина, яка їздить в таксі, ходить в магазини, ходить пішки. Не, не буду я брехати. Я В таксі в магазині. Да, і так, да. і слухає, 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 і, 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 і суспільні настрої вони не. не... Не сприяются. Вони, не сприяются да, не якости, да. все тоже я вас они Они Я же тоже в социальных в сетях присутствую. <плот> мне же все это пишут. И когда я в зеркальном деле написал все то, что я вам рассказываю, я же тоже все за это получил от народа. Мне пишут, я народ, ну, писательница пишет, я народ, вот, и я как народ вам скажу. Ну, и, в общем-то, все это мне знакомо. Все это мне знакомо, я все равно стою на своем. Это курс истерический. Это психиатрия, это не экономика. Экономика привела бы к 18. Другое дело, что не надо держать зубами, потому что когда задержат, то потом не могут удержать, и дальше его заносит. Ничего, как занесло, так и унесет. 18 наш сегодняшний реальный экономически выверенный курс. Но я вам хочу сказать, что все те люди, которые дивляться зараз на вас и на нас, в это не поверят. Потому что зараз стол... это за, проблема. Я говорю, за столами сидят люди, говорят, не было такого, чтобы курс поднимался, потом вы же видите, цены не растут так, как растет курс. Но ну, цены не растут, даться. цены на все в 4 раза. Есть еще один важный вопрос. Который ну нельзя надо, на 100 когда... долларов купить 3 подождите, вещи. Ну, вы под... курсы Подождите. Спасти. Ну, да, вот это наш курс. Подождите. Тут у вас другой есть вопрос. Есть ли резервы для увеличения зарплат согласно новому курсу? Даже не нынешний, который... зарплата, да, зарплат, зарплата. Да, зарплат. зарплат, зарплат. Вот в России поднялся в свое время курс до 30, но них то зарплаты росли в рублях, и все остальное росло в рублях. А тут вопрос следующий. Да, курс, допустим, упадет. Но расскажу, если зарплаты будут по такие, как были при курсе 8, оставаться при курсе 20, а учитывая потребление украинское, все эти импортные товары, которые никуда не денутся, то люди будут все равно жить хреново. И в 2,5 раза хирише. Да, так, значит, смотрите. Во-первых, не может быть все-таки нормальная экономика в стране, которая сама не желает потреблять то, что сама производит. Согласен, и да. делает ориентировку на импорт, а наш экспорт никто не берет. Так не бывает. Берем китайское, украинское никому не нужно, и каждый завод торгует только заводом, но не с населением. Это все равно как ресторан для поваров. Сами сделали, сами съели, и никакого дохода нет. То есть так экономика работать не может, и в этом виноваты все правительства за четверть века, которые были в Украине, а не только последние, которым в значительной степени все это досталось по наследству. Следству. Это безусловный факт. И сегодня говорить просто так о повышении зарплат экономика основания не дает. Тем не менее, источники можно придумать. Из МВФ взять, что было бы дико, нарисовать, что уже менее дико, да. или социально-налоговые сертификаты, которые я писал в сети, можно нагуглить и найти. Все-таки без роста инфляции, без роста цен. Или нарисовать или взять займы. Экономика этих денег да. не дает. Выбирайте. Я вообще предлагаю два главных лозунга за этой беседой. Первый лозунг. Купуйте українське. Давай скажемо разом. це купуйте. вже... Скажи ще раз. Я не хочу це говорити. Всякий що... обмінний пункт це обмінний пункт імені Путіна. Ні, ну я маю на увазі не валюти українську, а товари українські. Я... Товари українські, де да, навіть китайські є польза, хоча б для торгівлі і для інфраструктури. І Ще один важливий, це, момент, конечно, важливий момент. Треба все ж таки створювати соціальну систему допомоги людям, скажімо, з питання тих же ліків. Тому Безусловно, що ми, ми не обнозначна. можемо людей облікати на смерть від, від відсутності я... ліків. Сім, всім погоджуюсь тільки від того, що я погоджуюсь, нічого не міняється. Я то ти не... журналіст міняюсь, Як міняюсь. від Треба якщо ти погодишся, чи навіть депутат, якщо з цим погодиться, це все одно ні, це громадська думка. Я маю громадську думку За не сказав. громадська думка. Каже, що не буває так, щоб стало погано, а потім повернутися на добре. Такого громадська думка за 23 роки не бачила. не буває а з курсом було. С курсом, с курсом было, да, было, да, не, не, до такой степени, но вот мы уже не до такой были степени, правда. случае, когда после пять с половиной было пять и четыре с половиной, все это было. То есть, ну, ну уж слишком взлетело. Но никак это экономически не обосновано. Курс этот чисто ажиотажный. Он обязан пойти вниз или все наши СМИ и вся наша банковская система ничего не стоит. Но если бы в Швейцарии произошло то же самое, и все бы ринулись в швейцарские банки забирать вклады и в обменные пункты, этого бы не выдержала и швейцарская система. Да, вот правда, да, буду, это правда. Это очевидно, это очевидно. Ну, да, это же ажиотажные вещи, а не исходящие из экономики. Экономика и так не благоприятствует. Вот. А это надо еще было устачает. начинать. Я же говорю, 18 это плохо. Но ну, остановились бы на 18, это наше реальное плохо. А 32 это плохо еще и. От дополнительных, субъективных, как вы вежливо говорите, факторов. Да, ну, добре, значит, я залишився в результате пессимистом, а Портников оптимистом. Я реалист, это пан Кірш оптиміст. ты пессимист, а я реалист, тому я, я можно сказать, выиграл эту разговор. Ну ти не можеш програти. Тому що за я реаліст. Ну, ну ну, ну як це покаже. боже бороди. Я навіть думки дожись покаже. Ну не може бути більше, ніж 32. Должно бути менше. Об'язано бути менше. Оптимістичне... Перестать психовати. О... Перестать О... Оптимістичний психоват, але оптимістичний Олександр Кірш, народний вед України, доктор економічних наук. Нас тут переконував не знаю кого переконав когось ні. В тому, що буде, буде краще. І з курсом, ну, але з курс буде, краще, буде менше, буде з економікою краще. буде краще, а Микола ну, буде не таким так, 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 тільки не одразу. Але поволі, поволі, поволі. Ну, Тепер поволі подивимося рекламу. Потім, поволі, якщо хтось захоче поділитися своїми думками, набирає 044 33 99 161 Повторюю, 044 33 99 161 І ми будемо спілкуватися. І вас, пані і панове, почує вся країна. Зараз реклама. Дякую, що прийшли. Así